микрофоне. Спросите лучше мою банду, она на районе. Если ты расстроен, больше не расстроен. Береги тылы, пацан, останешься на воле. Эй, ее амбал мне навешал с утра брикетом. Теперь я в красный тружусь, делаю чеки. Моя панама тяжелее твоей хрени. Мой белый тратит эти фишки, не жалея времени. Пацан, на лютом хасле не упади в грязь. Грязные купюры 102-е несут в пасть. Сидишь в берлоге или можешь и имеешь власть. Лучше создавать, чем чужое красть. Смог фест, я размотал бы медведя. Мочи рукастый парень, стаж 10. Ты крутой, как и твой рэпчик про сено. Парни